День молочно-сизый расцвел и замер. Побелело море, целую отмель. Всхлипывают волны, роняют брызги крылья тумана. Обнимает сердце покорность. Тихо, мысли замирают. В саду маслина простирает ветви к слепому небу жестом рабыни. Грязную тучу тошнило над городом. Шмыгали ноги, чмокали шины. Шоферы ругались, переезжая прохожих. Сгнивший покойник с соседнего кладбища во фраке с облезшими пальцами отнял у девочки куклу. Плакала девочка. Святая привратница отхожего места варила для ангелов суп из старых газет. «Цып-цып-цып, херувимчики! Цып-цып-цып, серафимчики! Брысь ты, архангел проклятый! Ишь, отдавил серафиму хвостик копытищем!» А на запасных путях старый глухой паровоз кормил жаркой чугунной грудью младенца Бога. В яслях лежала блудница и плакала, а тощий аскет на сносях, волосатый, небритый и смрадный, в райской гостиной, где пахло духами и дамской плотью, ругался черными словами, сражаясь из последних сил с голой волотоновой бабой и со скорпионами, ухватившими серебряной лапкой у сахар. Нос в монокле, писавший стихи, был сораспят аскету и пах сочувственно почулями и собственным полом. Медведь в телесном трико кувыркался. Райские барышни пили чай и были расстроены. А за зеркальным окном сгнивший покойник во фраке, блудница из яслей, бог паровозный и божья матерь, грустно мешая ногами навозную жижу, шли на запад, к желтой сусальной звезде, плясавшей на небе. Костер мой догорал на берегу пустыни, журчали шелесты струистого стекла, и горькая душа, тоскующей полыни, в истомной мгле качалась и текла. В гранитах скал надломленные крылья, под бременем холмов изогнутый хребет, земли отверженные застывшие усилия, уста праматери, которым слова нет. Дитя ночей призывных и пытливых, я сам твои глаза, раскрытые в ночи, к сиянию древних звезд, таких же сиротливых, простерших в темноту зовущие лучи. Я сам уста твои, безгласные, как камень, я тоже изнемог в оковах немоты. Я свет потухших солнц, я слов застывший пламень, незрячий и немой, бескрылый, как и ты. О, мать-невольница, на грудь твоей пустыни склоняюсь я в полночной тишине, и горький дым костра, и горький дух полыни, и горечь волн останутся во мне.